Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on commence notre huitième leçon et on va voir les règles sur les pronoms qui, que, ou. C'est un sujet assez simple mais très intéressant и je vous propose de commencer. Всем привет! Надеюсь, у вас все хорошо. Сегодня мы с вами начинаем наш восьмой урок. Мы рассмотрим относительные местоимения ки, кё и у. Это слова, которые нам помогают соединять предложения вместе и делать их более красивыми и большими. Давайте начнем. Эта тема достаточно простая, потому что мы не брали некоторые другие относительные местоимения, как, например, дом, иногда вызывает сложности. Вот, мы берем самые основные, базовые, и я думаю, что вы уже с ними сталкивались и понимаете примерно идею относительных местоимений. Начнем с местоимения «ки». Чаще всего переводится «который», «кто», но нужно смотреть по смыслу фразы. Может заменять название лица или предмета и выступает всегда в роли подлежащего. Что здесь важно нам, почему возникает обычно сложность в этом, что нам кажется, мы выучили вопросы как раз тоже недавно, что «ки» — это только одушевленное, и таким образом это работает. Здесь абсолютно не так. Нам не важно, одушевленный предмет или нет. Если у нас во второй части предложения нет подлежащего, нам его не хватает, мы используем местоимение «ки». Давайте посмотрим примеры. Я думаю, что на примерах будет намного понятнее. Первый пример. Nous avons rencontré Nicolas. Давайте сделаем, да, тут пока как будто нет «ки». Nous a donné de bons plans sur la ville. Мы смотрим, окей, мы встретили Николя, который нам дал хорошие планы, да, по городу, то есть что мы можем делать. Смотрим. Подсказка здесь у нас глагол, который стоит в третьем лице единственного числа, поэтому мы понимаем, что «ну» — это никак не подлежащее, да. Нам дал. Тут этого может быть вообще не быть, да, который дал хорошие планы для посещения города. И мы смотрим, окей, подлежащего нет, нам нужно подлежащее, здесь одушевленное Николя, поэтому мы используем qui. Идем дальше. La dame qui est venue hier, дама, которая пришла вчера. Опять мы смотрим на вторую часть. Подлежащего у нас нет. У нас есть est venue, там нет ни je, ни tu, ни Pierre, ни Marie, ничего нет, поэтому мы берем qui. И вот как раз пример хороший, когда у нас там неодушевленный предмет, la maison, дом, и получается фраза regarde la maison qui est sur ta gauche. Посмотри на дом, который слева от тебя. Обратите внимание, maison — неодушевленный предмет, но мы берем qui. Почему? Потому что дальше нет подлежащего. И qui у нас выступает здесь в роли подлежащего. Идем дальше. Que. Que имеет две функции. С que вы 100% уже сталкивались, потому что, во-первых, это может быть прямое дополнение, ввести прямое дополнение, либо придаточную часть сложно подчиненного предложения. Не будем слишком сильно усложнять, я сейчас расскажу, что это такое. Это вы уже видели много раз. Начнем с прямого дополнения. Опять же, здесь нам не важно, одушевленное, неодушевленное. Мы смотрим, есть ли во второй части подлежащее, есть ли слово, которое выражает, это может быть местоимение или существительное, которое является подлежащим предложением. Первое. Пример. C'est un quartier que nous avons beaucoup aimé. Это квартал, который нам очень понравился. Смотрим, нам понравился. Мы полюбили, да, тут дословно, если брать, мы очень полюбили, нам очень сильно понравился. Здесь мы, что сделали, полюбили, что квартал, и это является дополнением в этом случае. Еще раз напоминаю разницу между дополнением и подлежащим. Подлежащее — это главный член предложения, отвечает на вопрос «кто что», может быть выражен местоимением или существительным и стоит перед сказуемым, то есть перед глаголом, особенно во французском языке, где у нас всегда прямой порядок слов, то есть то, что первое, грубо говоря, у нас стоит там «je» либо «Marie», это подлежащее. Дополнение — это то, что идет после глагола. Чаще всего отвечать на вопрос кого что, например, да, либо квартал, мы можем сказать, нам понравился что, да, этот квартал. Но тут мы делаем фразу более красивую. C'est un quartier que nous avons beaucoup aimé. Это квартал, который
нам очень сильно понравился. Идем дальше. Le film que je suis allée voir la semaine dernière и продолжение. Фильм, который. Да, то есть вы соединяете 2 фразы. Вы можете сказать: "Фильм, я посмотрел вчера фильм, и этот фильм очень интересный". Либо вы говорите, как здесь: "Фильм, который я посмотрел на прошлой неделе, очень интересный", да. Le film que je suis allée voir la semaine dernière, да, потому что у нас дальше идет "je" подлежащее. Дальше l'employé que nous cherchez et que vous cherchez est pris. Обратите внимание, еще раз напоминаю, нам не важно, одушевленный или неодушевленный предмет. Нам важно, какую роль он занимает. То есть, если это дополнение, мы берем que, если это подлежащее, мы берем qui. Получается, l'employé, сотрудник, которого вы ищете, он занят. Да, то есть мы можем сделать 2 предложения. Вы ищете сотрудника, этот сотрудник занят. Но тут сотрудник, которого вы ищете, он занят. И потом, как раз это вот все было прямое дополнение, да. Теперь, что такое придаточная часть сложноподчиненного предложения? У нас предложение может состоять из 2 частей. И чтобы их соединить, чаще всего мы используем que. Это вы прекрасно знаете. Je pense que, я думаю, что, il faut que, нужно, чтобы и так далее. То есть все, что у нас где там что, да, мы используем que. Я сейчас еще подумаю. Ну, чаще всего, да, je crois que, эм, я думаю, что, я считаю, что, да, то есть это с этим вы знакомы. Идем дальше. Местоимение у. Когда, куда, где. И это очень интересно, очень важно, потому что оно имеет 2 функции. Временного обстоятельства после слов с временным значением. Это частая ошибка. У нас может быть слова, например, le jour où, l'année où, le moment où. Обратите внимание, мы не говорим quand, мы не говорим когда. То есть в день когда на русском языке, в год когда, в момент когда. Нет, на французском языке только у, обратите внимание. И обстоятельства места — это легко город, в котором и так далее. Давайте посмотрим первое. Le pays où je suis né, страна, в которой я родился, да, может быть, в которой, на русский язык, но на французском вы пишете у. Дальше le jour où je suis partie, в день, в который я уехала. Обратите внимание, в предыдущем был у нас мужской род, мы не согласовали, мы согласовали с être, но не ставили потому что мужской род. Здесь у нас согласуем passé composé, глагол partir в женском роде, поэтому добавляем в день, который я уехала, когда я уехала. И потом последнее, это тоже вы знакомы уже с d'où, так как мы прошли вопросы. La ville d'où vous venez, это важно, у нас venir идет de, предлог, поэтому мы выносим здесь d'où. Город, из которого вы приехали или где вы родились. Вот, но тут лучше сказать откуда, чтобы вам было легче понять, что здесь вставить. Я думаю, что в принципе должно быть понятно. Еще раз напомню, у нас есть qui, que, où. Не обращаем внимания на одушевленный предмет или неодушевленный. Qui используем тогда, когда у нас нет дальше подлежащего. Que, когда в предложении во второй части есть подлежащее, не в первой части, во второй. И у — это либо время, либо место, то есть день, год, момент, либо город, не знаю, там, страна и так далее. Ниже вы найдете упражнения. Если остались вопросы, обязательно пишите. Je vous souhaite une belle journée, une belle soirée et à très bientôt. Merci.